Здравствуйте ребята! Это будинок уряду Украины. Вот и здесь можно власть стоять, трещать, решают свои деньги, свои деньги, <говорят> решают за сколько они продадут Украину и ее интерес. Вот такой вот большой будинок уряду, как всегда, обгружен от людей защищенный. Машины странно такие, не сильно-то и дорогие, я думал, что тут будет намного покруче машины. Ну, видать, это какой-то обслуживающий персонал, мне кажется, оставляет, чтобы это было типа, Вот так вот оно выглядит, то есть все обгорожено Машины, стоят, стоят Судой, все, не пускает Лица Украина, красота отношения огромное огромное здание с прапором Украины ну людей боятся эти ребята которые решают для нас как нам жить как рабам как нищим как крепостным. ну не точно нормально не